В эфире «Якутия-24». Главное событие уходящего дня. В студии работает Андрей Погорелов. Здравствуйте. Смотрите сегодня в программе. Алмазный гигант. «Алроса» стала одной из крупнейших социально ориентированных компаний в стране. Какие проекты получили поддержку? Все необходимое для экстренных случаев. 6-й по счету центр амбулаторной онкологической помощи открылся в Якутске. Переполненные мусорные баки и несвоевременная уборка. Почему в Алданском районе региональный оператор столкнулся с рядом проблем? Безопасные дороги. Более 50 комплексов фото-видеофиксации дорожных нарушений появятся на улицах столицы. Архивные кадры из цеха Ланхо 45-го года и особенности праздника. Якутия и корейская делегация обсудили вопросы взаимовыгодного сотрудничества. Наследники традиций. Международный детско-юношеский фестиваль стартовал в столице региона. Какова его цель и кто стал его участником? Сегодня в Верхоянский район для усиления группировки и оказания помощи в тушении природных пожаров переброшена дополнительная группа пожарных из Татинского, Чурапчинского и Хангаласского филиалов. Бригада вылетела на вертолете Ми-8 с водосливным устройством. Вместе со специалистами наземной службы охраны лесов вылетел летчик-наблюдатель из авиалесоохраны. Он займется координацией сил и средств. Отметим, сейчас в Верхоянском районе действует 10 природных пожаров на площади, пройденной огнем в 292 тысячи гектаров. В тушении задействованы 274 человека и 29 единиц техники. «Алроса» стала одной из крупнейших социально ориентированных компаний в стране. В прошлом году «Алмазный гигант» направил свыше 9 миллиардов рублей на социальные проекты. Сегодня работа идет по всей республике. Это и строительство школы в селе Абый, Дворца культуры в селе Майи. А проект парка будущих поколений в Якутске станет одним из украшений региона. Также нельзя забывать и о ряде важных экологических проектов. «Алроса» начинает дополнительно финансировать обеспечение чистой водой жителей Вилюйской группы районов. Как сообщил глава республики А.С.Н. Николаев, после очередного заседания наблюдательного совета компании по результатам прошлого года свыше 45% доходной части государственного бюджета Якутии наполнилась за счет «Алроса». Это более 75 миллиардов рублей. Особо хотели бы отметить проект по комплексному научному исследованию вообще всего бассейна реки Вилюй по экологическому ущербу, который был нанесен не только со стороны алмазодобывающей промышленности, но и других промышленностей, в том числе энергетики, нефтегазовой промышленности. И здесь, конечно, тоже очень существенную роль в финансировании данных работ будет играть акционерная компания «Алроса». Соглашение УСЯСа у нас на выходе. Мы сегодня отфиксировали рекордную выплату дивидендов за весь 2018 год. Это свыше 73 миллиардов рублей. Это исторические показатели. Конечно, вряд ли мы их сможем поддержать в силу конъюнктуры мировой в 2019 году, но мы делаем все, чтобы максимизировать также дивиденды, чтобы акционеры не почувствовали ту рыночную конъюнктуру, которая сложилась с первого квартала этого года. Центр амбулаторной онкологической помощи открыли в Якутске. Теперь в столице их работает 4. Еще по одному в Мигино-Кангаласском и Мирнинском районах. Медучреждение будет обслуживать жителей Гагаринского округа, Магана и Мархи. Когда центр сможет принять первых пациентов, узнавала Саргалана Захарова. Проблема заболеваемости онкологии довольно высока. С начала акции «Онкопоиск» только в Гагаринском округе столицы. Из 1600 проверенных человек положительных результатов было порядка 500. Сейчас в поликлинике округа появилась возможность не только получить консультацию профильных специалистов, но и пройти необходимые процедуры. Есть уже врач-онколог, который ведет прием онкологических больных, и врач-химиотерапевт. И, конечно же, 2 медицинские сестры. Кроме этого, то, что врач-онколог будет вести амбулаторный прием, мы также организовали работу 3 коек дневного стационара, где наши пациенты, нуждающиеся, будут получать химиотерапевтическое лечение. Вот он, стационар на 3 места. Здесь стоят 3 кровати. Здесь будут получать необходимые процедуры онкобольные. Особенность этого центра заключается в том, что здесь все расположено очень удобно, в шаговой доступности. Вот она, процедурная. И если пойти дальше, то за моей спиной мы видим еще одну дверь, которая ведет в отделение интенсивной терапии, где стоят даже аппараты искусственной почки. Есть все необходимое для экстренных случаев в числе пациентов и даже те, кто нуждается не в лечении, а в поддержании и облегчении боли. Иными словами, паллиативной помощи. Медперсонал готов к любым ситуациям. Реанимационный набор,
на случай, если больному нужна оказана помощь в реанимации. Здесь входит очень много Все для того, чтобы... И мешок камбу, все, что нужно для реанимации, здесь находится в этом непосредственно чемоданчике. Есть и такой дорогостоящий аппарат, как инфузомат. Он помогает индивидуально и с предельной точностью настроить время и скорость поступления препарата в организм пациента. Именно по времени должен поступать именно в кровь пациента, чтобы не было нагрузки, чтобы не получился анафилактический шок. Для этого нужны эти аппараты. Лечение пациенты будут проходить бесплатно. Все медикаменты обеспечиваются по обязательному медицинскому страхованию. И очень большие финансовые средства по Российской Федерации, по республике заложены как раз-таки для того, чтобы мы могли приобретать хорошие, качественные химиопрепараты последнего поколения. К сожалению, в эту группу не вошли пациенты с онкогематологией, и мы ставим вопрос перед Российской Федерацией. Такие же центры планируют в скором времени открыть еще в 3 районах республики – Нюрбинском, Нерюнгринском и Алданском. Именно там они представляют большую значимость, ведь людям за жизненно важными инъекциями приходится ездить за несколько сотен километров в Якутск. Когда центры начнут принимать пациентов, эта необходимость отпадет и медицина станет доступнее. Сарглана Захарова, Илья Сыромятников, Якутск. Один из 3 пострадавших в ДТП в Алдане скончался в больнице. Дорожное происшествие произошло накануне в 6 километрах от города. В результате столкновения 3 автомобилей 5 человек получили травмы, 3 из которых экстренно доставили в больницу, где от полученных травм 1 скончался. В ГИБДД сообщили, что детей среди пострадавших нет. Предварительной причиной аварии стал выезд на полосу встречного движения. В настоящее время в реанимационном отделении находится 2 пострадавших со вчерашнего ДТП. Состояние их оценивается как крайней степени тяжести, обусловленной тяжестью полученных травм и повреждений. Помощь на данном этапе оказана в полном объеме, согласно протоколам лечения и стандартам. Обеспечена медицинская помощь узких специалистов, в том числе выездных с республиканской больницы номер 2, Центра экстренной медицинской помощи. Была выездная бригада нейрохирурга, помощь произведена в полном объеме, оперативное лечение, консультативная помощь и прочее. До сих пор неизвестна судьба мальчика, который пропал 3 дня назад во время пожара. Напомним, огонь вспыхнул в частном доме в Якутске. Сейчас также устанавливаются причины возгорания. Перед трагедией соседи слышали странный хлопок. В подробностях разбиралась Сусанна Рожина. Днем 24 июня в Якутске в частном доме по Портовскому шоссе вспыхнул крупный пожар, который полностью уничтожил 2-этажный большой дом. Хозяева не успели спасти ни имущество, ни документы. Но самое ужасное – пропал родной внук хозяина, 7-летний Игорь. Родные не теряют надежды найти мальчика, который пропал во время пожара в частном доме. По словам следователей, найденные на пепелище кости не принадлежат ребенку. При этом одной из предположительных причин возгорания в доме называется неосторожное обращение с газовым оборудованием. В тот злополучный день мальчик с мамой приехал в гости к дедушке помогать по хозяйству. На момент начала пожара хозяин с дочерью работали в огороде, а мальчик находился дома на 2-м этаже. Когда заметили дым, они бросились в дом искать ребенка, но не смогли найти. Поиски продолжаются уже 3-й сутки. Подключены даже кинологи с собаками, но пока безрезультатно. Вчера ночью на месте пожара были обнаружены фрагменты костей, однако судебно-медицинским исследованием установлено, что останки не принадлежат человеку. В настоящее время продолжается проведение процессуальной проверки, назначена пожарно-техническая экспертиза, а также продолжаются мероприятия по установлению местонахождения ребенка. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. По словам очевидцев, перед пожаром был слышен хлопок, и огонь внезапно вспыхнул на 2-м этаже. Предположительная причина пожара – нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации газового оборудования. Это не первый случай пожара в частном доме в этом месяце из-за газового оборудования. До этого пожар был в одноэтажном доме при подключении к газу. Но представители газовой компании «Сахатранснефтегаз» в обоих случаях отказываются от официальных комментариев по этому поводу. Сусанна Рожина, Георгий Григорьев, Илья Сыромятников, Якутск. Уникальную находку обнаружили якутские ученые. Речь идет о древних захоронениях середины 19 века, появившихся в результате обрушения правого берега реки Лены в районе поселка 2-й Хомустах в Намском районе. Мог ли это быть первый якутский острог 1632 года, узнавал Денис Тишин.
Крутой обрывистый берег реки Лена. Именно здесь, на местности Суулар-Беран, также известном как Старый город, в начале июня ученые нашли 3 древних захоронения, датированные второй половиной 19 века. Останки одного из них, предположительно, принадлежат женщине. Положительно, значит, один из костюков это женский, поскольку на костях сохранились останки, значит, одежды. И, как она предполагает, фрагменты одежды были на плечах, и там видны, значит, элементы выточки. То есть по фасону, возможно, это было такое легкое женское платье, типа якутского, даже, может быть, холодая. То есть она хочет сказать, что, скорее всего, это захоронение якутское. Погребения стали видны в результате изменения русла реки Лены и оттаивания подземных льдов из-за потепления климата. О разрушениях захоронений в местности Старый город было известно еще в 2016 году. Однако с тех пор никаких работ по их сохранению так и не было предпринято. Именно здесь находится старинное кладбище XIX века. Краеведы, ученые и исследователи уверены, здесь находились древние захоронения XVII-XVIII веков. Но течение времени и реки навсегда уничтожили следы первых людей, основателей Якутска. Главный научный сотрудник Института гуманитарных исследований Андриан Борисов считает, со Старого города начиналась история столицы республики, города Якутска. В 1632 году стрелецкий сотник Петр Бекетов поставил недалеко от этого места первый Ленский, или, как его еще называют, Якутский острог. Этот острог, он здесь находился довольно длительное время, на протяжении десятилетий. Вот. И здесь фактически происходили все важнейшие события, связанные с вхождением Якутии в состав русского государства. Здесь побывали исторические личности, достаточно назвать такие имена, как, допустим, Ерофей Хабаров, Василий Поярков, Михаил Стадухин. То есть это Семен Дежнев, это все те вот знаковые, можно сказать, фигуры русских землепроходцев, которые оставили большой след в истории нашей страны. Сейчас ученые всерьез озабочены, как спасти оставшиеся еще не разрушенные могилы. Для этого необходимо экстренно перезахоронить останки в более устойчивое место. Однако вопрос упирается в недостаточное финансирование. На круглом столе, посвященном древним захоронениям в республике, участники решили обратиться в правительство Якутии за помощью в проведении спасательных и защитных работ. Денис Тишин, Григорий Николаев и Илья Сыромятников. Якутия. Более подробно о поездке нашей съемочной группы к месту обнаружения уникальных захоронений смотрите в итоговой информационной программе «День за днем» в субботу 29 июня. Сейчас небольшой блок рекламы. Смотрите далее на телеканале «Якутия-24». Безопасные дороги. Более 50 комплексов фото-видеофиксации дорожных нарушений появятся на улицах столицы. Архивные кадры Сыха-Ланхо 45-го года и особенности праздника. Якутия и корейская делегация обсудили вопросы взаимовыгодного сотрудничества. Наследники традиций. Международный детско-юношеский фест-форум стартовал в столице региона. Какова цель и кто стал его участником? Вы смотрите Якутию-24. В эфире итоги уходящего дня. Безопасные дороги и профилактика происшествий. Именно в этих целях в Якутске планируют установить более 50 комплексов фото-видеофиксации дорожных нарушений. Однако горожан больше всего волнует не количество камер на дорогах, а куда уходят средства за оплаченные штрафы. Тему продолжит Руслан Варламов. Количество камер фиксации автоштрафов с каждым годом растет в разы. В этом году в регионах их станет больше, а в следующем году еще больше. Многие автомобилисты не знают, куда идут деньги за нарушение правил дорожного движения. Мы провели небольшой опрос среди граждан. На дорогу не идет, на ремонт дорогу. Куда девут, не знаю. Вообще должны быть на дороге, я так думаю. Мы сами наблюдаем данную картину. Государству, наверное, я не знаю. По идее, должны на дороге уходить. А куда действительно уходят, не знаю. Там же расчет на счета у ГИБДД есть. На счета ГИБДД? Да, я думаю, так думаю. Я не знаю, государству. С 1 января 2019 года в России изменен бюджетный кодекс. Теперь оплаченные деньги за нарушение правил дорожного движения, в том числе штрафы, зафиксированные камерами видеонаблюдения, идут в дорожный фонд региона. Исключительно на содержание, ремонт и строительство дорог. Однако в Якутии эта система работает не первый год. Эта работа у нас ведется уже с 2017 года, по республике Саха-Якутия. У нас все штрафы за нарушение правил дорожного движения у нас поступают в региональный дорожный фонд республики.
По словам специалистов, в рамках национального проекта «Безопасные и качественные дороги» были установлены уличные освещения на трассах республиканского значения рядом с населенными пунктами. Кроме того, средства от штрафов также будут направлены на барьерные ограждения, светофоры, зебры и системы фото-видеофиксации. Мы на сегодня ведем очень совместную работу с управлением ГИБДД Республики Саха-Якутия в части устранения мест концентрации ДТП. На сегодня у нас по Республике Саха-Якутия функционирует 52 комплекса фото-видеофиксации, из которых 22 стационарных, и остальные у нас являются линейными рубежами. Данный законопроект позволяет увеличить объемы региональных дорожных фондов и способствует повышению безопасности дорожного движения за счет увеличения финансирования работ по улучшению качества дорог. Руслан Варламов, Джулстан Накентьев, Якутск. 1500 якутян предпенсионного возраста пройдут профобучение по линии WorldSkills уже в этом году. Отбор прошли 9 учреждений среднепрофессионального образования. Как в колледже инфраструктурных технологий Северо-Восточного федерального университета проходит первый экзамен, расскажет Ольга Башук. В республике впервые проходит демонстрационный экзамен для лиц предпенсионного возраста по компетенциям WorldSkills Russia. В колледже инфраструктуры и технологий СВФУ 9 предпенсионеров абсолютно разных профессий сдают экзамен по одной из самых сложных компетенций – веб-дизайн и разработка. Врачи, учителя, экономисты и даже маляры. Все, кто сдают экзамен, решили пройти обучение в абсолютно новой для себя сфере. В числе студентов и помощник воспитателя Ольга. По ее словам, возраст совсем не помеха для учебы. К тому же ее дети уже умеют разрабатывать сайты. Так почему бы и ей не попробовать? На экзамен я получила задание разработать сайт строймагазина по продаже кирпича. Сейчас занимаюсь черновой работой, пока еще это сырая версия. Сейчас буду искать базу, как говорится, нужные мне картинки, вводить в установленные места в данном случае по коду, и уже потом будет преображаться внешний вид сайта. По итогам обучения и сдачи экзамена предпенсионеры получают удостоверение установленного образца по повышению квалификации. Одновременно с этим каждый участник получает Skills-паспорт – документ, признанный ведущими работодателями страны. Именно он подтвердит уровень владения компетенциями по стандартам WorldSkills. Именно вот эта компетенция как раз международного же стандарта, отвечает международным стандартам, поэтому я думаю, что это наравне вот с дипломом их, это дает дополнительную компетенцию. Работодатель будет заинтересован именно заполучить такого специалиста. Они могут и не только одну компетенцию выбрать, а несколько компетенций и повысить свою, имеется в виду, компетенцию и также конкурентоспособность на рынке труда. Всего в этом году в колледже инфраструктурных технологий СВФУ планируют обучить 580 предпенсионеров. Колледж имеет право проводить курсы по 9 информационно-техническим компетенциям, в том числе по разработке мобильных приложений, графическому дизайну и системному администрированию. Ольга Башук, Джулус Иннокентьев, Якутск. Игра на фортепиано, скрипки и корейский язык. В Покровске на базе детской школы искусств открыли Саха-корейский музыкальный класс. Соглашение о его создании было подписано между администрацией Хангаласского района и корейской стороной еще в конце прошлого года. Количество учащихся ограничено – это 30 детей. Сейчас идет набор учеников от 6 лет на первый год учебы. Занятия будут вести местные преподаватели, но особенностью станет то, что 3-4 раза в год ожидается приезд музыкальных педагогов из Южной Кореи. Не исключен и обмен учащимися и даже, возможно, преподавателями. В данное время, конечно, наверное, именно по системе образования Корея, наверное, чуть-чуть развита, но именно по музыке Россия, вот Якутия, конечно же, намного развита. Поэтому я думаю, что корейские дети могут сюда приехать именно учить вот музыку, а именно вот якутские дети, чтобы поехать в Корею, узнать вообще мир, посмотреть, как вообще нужно развиваться. И я думаю, что в будущем будет очень много видов обмена и надеюсь на дальнейшее сотрудничество. Делегация из Южной Кореи в количестве 14 человек гостит в республике третий день. Она намерена посетить цех Туймада, затем принять участие в приеме главы республики.
Наследники традиций. Под таким названием в Якутске стартовал Международный детско-юношеский фест-форум языков коренных народов Севера, куда прибыли представители всех северных районов. Свыше 200 участников будут состязаться в творческих и спортивных играх, а также пройдет мастер-класс и лекции по нематериальному культурному наследию. Мероприятие продлится до 5 июля. Напомним, Ассамблеей ООН 2019 год провозглашен годом языков коренных малочисленных народов. Если языки, значит народ есть на самом деле. Но когда мы говорим на родном языке, это очень хорошо, а когда мы изучаем свой фольклор, свое устное народное творчество, это очень хорошо, еще лучше, да. Но на самом деле мы должны это все описывать, все это должны как-то документально оформить, чтобы каждый народ, например, проживающий в нашей республике, у нас 5 коренных малочисленных народов живут, да, и они свой фольклор должны увековечить. Вот с этой целью проводится этот фестиваль. Якутские пчеловоды приступили к сбору меда. Известный в Якутии пасечник Анатолий Гаевой собирает второй урожай. Уже удалось получить около 500 килограммов меда. В гостях у предпринимателя побывала Саргалана Федорова. Анатолий Гаевой отважился завести пчел 35 лет назад. В наших суровых условиях работать с пчелами нелегко, но методом проб и ошибок ему удалось завоевать их расположение. Сегодня у опытного пасечника 120 пчелиных семей элитной дальневосточной породы. Я считаю, чтобы больше было пчеловодов. Вот люди сейчас хватаются, чтобы на этом сделать бизнес какой-то. Закупает мед, закупает все подряд. А потом люди приходят и говорят: вот Анатолий Иванович, там аллергия и тому подобное. Я за 35 лет ни разу не слышал, что была аллергия от нашего меда. Пчелы требуют много внимания, особенно летом. Но к Анатолию на помощь приходят его ученики. Их у него 12. Один из преданных учеников пчеловода – Валерий Стефанский. Он регулярно помогает качать мед, заносить все ульи на зиму в тепляки. И то, что вот мы с Анатолием Ивановичем сотрудничаем, это, конечно, для меня здоровье. Потому что я когда-то не верил ему, бегал по поликлиникам, а теперь я уж не помню, когда я был в поликлинике. Я лучше съезжу к Анатолию Ивановичу, поставлю пчелочку и все, вперед. Откачка меда – очень кропотливый процесс. Труд только ручной. Неопытному сразу не справиться. Но когда выкачиваешь мед, накрывает такой вкусный аромат. Мед на пасеке цветочный. Из правильного леса правильный мед, говорит Анатолий. Пчелки добывают мед из медоносов, которые у нас растут. Это малина, дольник, иван-чай, клевер. Уникальный мед известен и за пределами страны. Анатолий передает опыт лечения продуктами пчеловодства. Приглашали китайцы по обмену опытом. Они хотят заключить договор. Но я думаю, посмотрим. Надо своих чуть-чуть полечить. Помимо меда, пчеловоды добывают пыльцу, воск, пчелиное молоко, прополис и другие лечебные продукты. Анатолий желает распространить использование продукции для лечебных целей, а также включить мед в рацион дошкольного и школьного питания. Саргалана Федорова, Павел Пахомов, Якутск. Таковы главные события уходящего дня. Я на этом с вами прощаюсь. Удачного вечера.